А далі ну, у нас ну, а нарешті, так, нарешті до нас завітали наші такі гарнюсінькі, маленькі гості от. своїми чарівними господинями. І Ми Своїми чарівними господинями. Дивіться, вони зразу так сказали, чарівними господинями, як по команді, бачиш, лягли і заснули все. Так, ну в наших гостях у нашої студії миколаївські кінологи, і я представлю Настя, Аня і Олена Михайлівна. Доброго вам вас. ранку, дякуємо за те, що ви завітали до нас. Представляєте нам з скинуть. Своїх друзі. Хто це у нас такий? Це в нас собачки породи Чихуахуа звуть її Чері. Ага. Аню, хто у вас? А, порода Чихуахуа звуть Дар, Мальчик. Угу. Це хлопчик, так? Да? Да. Це дівчинка, це хлопчик. Ага. Олена Михайлівна. А, а де ж ваші друзі? А, а де ж ваші? А наші друзі, такі кормами. От такі, от, такі Ой. у нас друзі. Ой. Который помещается О, в женских сумочках. Ой. <laughs> вот. Вот вот это у нас папа, ага. Оскар, представитель длинношерстных, а это у нас дочка. Вот, кукляша. Это папа с дочкой? Да, папа это с дочкой. Это представители длинношерстных. Здесь у нас представители короткошерстных. Чихуахуа. Чихуахуа. Ось самые такие породи с такой величной назвой і таких видатних ну, параметрів ми так. присвячуємо сьогодні нашу рубрику в нашому ефірі. Розкажіть, будь ласка, про наших друзів, що це за порода, як вона з'явилася, чи вона нова, і чим вона, чи, чи вона так Ну, на що, мабуть, з породи, Анічка, розкажеш нам про породи Чихахуа? Ну, це сама, одна з самих э, древніх пород в мірі. Что? А, она була ще при э, мая, Плите, да, есть гладкошерстная, колорадка шерстная, вот как у нас, и длинношерстная. Эта порода с Мексики была завезена к нам. Обнаружена была в 1850 году. Была названа в честь мексиканского штата Чивауа. Mm. А oh, да. Да. да, И вот за рубежом, так они остались Чивауа, а у да. нас они более упрощенно чихахуа моему бишь складно. То есть мексиканские собаки. Мексиканские, да. пьешь пьешь, Скажи честно. Пьёш какие? Настя, он любит. Она? Это она. Это она. Если брать вот характер, вообще эти собаки достаточно такие хитрые. Вот они очень хитрые, они сообразительные. Ну, как бы их большинство считает как собачки аксессуары, и поэтому у многих складывается впечатление, что ну, они вот про глупых собак вот считают, да. Но на самом деле они очень умные, они очень легко поддаются дрессировки, То есть все Мы даже три... можем продемонстрировать. Команды. Правда? Да вы что, Ой, Оля, продемонстрируйте нам. А, это вот если мы сейчас разбудим Дарика, и он нам принесет игрушку. Дарижа. Дарик. Да, Дарик, Дарик. Вот. Ну, Он можно вам показать игрушку. Дарика? Его пометит наша камера. Смотри. Вот, mm -hmm. это надо как-то вот попробовать. Ага. А вы приберите сумочку. Ага. Мы приберем. Ванчика. Мы ж хотели показать, Посмотри. как у нас дамы светские дамы ходят с сумочками с собачками. Ага. Смотри, Дарик, ага. знайди ты игрушку? Ну пойди принеси. Пойди, ага. пойди принеси. Побежал, побежал, побежал. Ой, пойди, пойди а. принеси. Вот так. Ой, какая у. А порт. А хозяйки принеси. Возьми, возьми, Дарюш, возьми. Он весь внимание. Ой, что-то хвостик какой-то торчит. Ой, он увидел нашу птицу помещницу. Вот принес. Вот так. Молодец. Еще раз попробуй кинуть. Давай, опускай. Дарик. Опускай. То он может выполнять важные функции. Если на пляже загубить ключи. Або телефон мобильный. Або золотые какие-то причастные. давай, Что бывает очень часто. Возьми. А, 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 ой, я а, пошел помогать. <свеч> так, у нас целая пошуковая команда вызначилась. <свеч> <свеч> Скажите, Олена Михайловна, а вы используете этих собак здесь на службе? Ну, этих собак можно использовать на службу, как, допустим, та же ну, поисковая собачка. Вот. Но в основном это, конечно, собака-компаньон. Собака-компаньон тем, что вот Анечка может продемонстрировать, как собачка помещается в дамскую сумочку. Mm -hmm. Допустим, если у меня сумочка специализирована, специально для переноски мелких животных, вот, то Анечка вот может показать, как через плечо носится вот сюда головочка, сюда головочка его. А вот. Ой. И это дамская сумочка. Почему такая большая популярность этих собак? Потому что собака-компаньон, она всегда с тобой. А вот так вот. Они... Нет, он хочет все-таки да. <свят> Я просто знаю, что все и он очень любит позувать на камеру, а правда? А да? Мы уже его снимали, а и он говорит, Зирка такая, да. Что ж, ваш любит ваше а, Мы любим одеваться. Через раз, ага. конечно, да, вот он, еще, есть, он вот, еще и модник. Да, он, он у нас да. вот, есть комбинезончик, потому что собачки у нас короткошерстные, вот в данной представители породы. И они зимой мерзнут. И желательно, конечно, их не мочить в, в лужах. Да, в лужах то при дожде. То есть они ну, подвержены, как говорится, любым заболеваниям простудным. Поэтому это как маленький ребенок. В принципе, как и любая порода, но они именно подвержены, Вот если за ними не следить, вовремя их не посушить, вот, то они могут простудиться. И нам наполнить за студию. Не, Нет. Она пош... это она, вот это говорит о том, что собака очень любопытная, Штастает. да, Штастает. очень любопытная. И да, вот очень хорошо, Галина сказано, что собака очень смелая. Вот маленькая, она у нее сердце шириной. большой собаки. Она не понимает, что она маленькая, да. она не понимает, она понимает, маленькая что она разве Туперман, да. неважно, она именно вот у нее сердце большой собаки. Вот почему многие обижаются владельцы больших собак на владельцев маленьких собак, потому что э, они пр провоцируют драки первые. Они, ну, правда, девчата, это, они кидаются, ах, они лает. что лает на слона? слона. Вот это мы воспринимаем с иншими представниками собачьего царства. Да, у нас всегда, когда больше собаку мы видим, мы начинаем нападать, учить, да, и прыгать при этом. Лает все, слышно ощущение, как будто это волкодав. Ну, вот я же говорю, это вот подтверждение того, что они, говорю, они очень смелые, очень о, послушные, голос, да? вот, с, характером. с характером, да. И хотелось мне еще, допустим, сказать немножко о стандарте наших собачек. Вот, хочу сказать, что это самая маленькая, весит она от 500 грамм до... Трех килограмм идеальный вариант это полтора-два с половиной килограмма. Вот на данный момент мы имеем таких представителей. Вот это вот у нас ребенок глина Шорстный. Ему всего 4 месяца. Вот. вот такая у нас девочка прекрасная. Она уже имеет своего хозяина. Она у нас, к сожалению, уезжает в Италию. Итальянка у нас она будет. Вот. И весит она же говорю 400 грамм. На данный момент. Вот папа ее весит кило семьсот. А можно подержать дочку? Дочку можно, только Дочка. аккуратненько. Она прям Вот, а вот это посыпи, папа. вот папа, кило семьсот. Это наш основной здесь красивая. производитель. Вот именно а длинношерстных собак. Собака. Не страшно, Василия? Нет, она такой красивый щенок такой. А, а можно погладить? Можно, можно какой конечно. Какой Значит, и еще хотела вот пройтись немножко ну, по мордашкам. Посмотреть? Вот здесь вот у нас представители это голова классика. Это голова классика. Вот эти две собаки – это бэби фейсы. Угу. Вот. Есть у нас представители Коби и есть представители Дир. Вот здесь, здесь и здесь представители Дир. Это представители Коби. Что это значит? Собачки, представители Коби, они более крепкие, более мощные, более такие вот... Это у нас кто? Это у нас представитель э, э, Коби. Ага. Это представитель Коби. Вот, то есть она крепенькая, она мускулистенькая. Вот, у нее крепенький костяк и она такая мощненькая. Вот. И мощненькая. С, это называется мощненькая. Это, это мощненькая. Самая. Вот Мощная здесь вот у нас самая. мы видим. Здесь у нас тонкий костяк. Угу. Тонкий костяк. Здесь у нас Лапки представители теперь. Дира. Вот, это представители Дира. И вот разные. Мы специально вот подобрали разных собачек, чтобы у нас они вот можно тоже, было ты, ты о них иметь да? представление вот. Про здоровье до килька Собака в принципе Собак. Очень здоровая Если ее правильно кормить Как любое животное Если ее выгуливать, а не на пеленочке У -у -у. Вот. Девчата, сколько раз выгуливаете? Ну, стараюсь Два раза в день У, У нас частный дом Она, она не постоянно она, она поэтому она По ней видно, вы видите Тут же шкомочек мышц ага. сплошной вот. Эти собачки тоже живут в частном дворе, поэтому ага. им предоставлено, это у нас большой питомник Рошель, вот, и там вот представителей породы очень много вот таких вот красивых, они предоставлены, у них мацион, то есть целый день. Целый день гуляют. Целый день, да, да. Море, солнце и песок, да, да. скажи нам бы. Добре, Ой, ну иди, что ж, дівчата, я хотела хотіла запитати, вот. а почему вы решили завести собі самого таких представників? Такой а, ну, я хочу сказать, что это очень удобно. не девчарку. Есть сравнения, да? Это очень удобная, я бы сказала, порода собаки. Если человеку нужно куда-то ехать, там, он может ее всегда взять с собой. То есть вот даже проезд в общественном транспорте, он не составляет никакого труда. Со всеркой же вы не сможете на маршрутке проехаться, правильно, там, в другой Мне дни, даже не, не задали вопрос в такси, почему я с собачкой? Понимаете? Да. Да. отреагировали вот великолепно на вот, У моего друга три королевских долга. Поверь, это очень интересное зрелище. Да, да. А тут видишь, какая красота. А кто даже их за собак даже не воспринимает. Хотя я же говорю, они очень серьезные. Могут укусить за Они вот очень такие вот интересные собаки вот по своему характеру. То есть... Они хочу добавить еще, как воспитаешь. Да. Вот, это очень... ты господаря, можешь? Да. Нагавкать. Ногавка? Да, Нет. Если а, пинят, а почему ударит, mm -hmm. может и за пальчик укусить, если вы его попробуете дотронуться к хозяйке. То есть если незнакомый человек. А если попробуй, проверим. А я знакомый, Нет, а я Скажите, какое средний вот возраст у таких собак? Сколько Они живут долго. Чем меньше собак тем они не долгожитель. Ну, опять таки, все зависит от здоровья собаки. Здоровый желудок — здоровая собака. Вот же, чтобы такие чудови песики больше радовали своих господарев, якому-то дольше. Греба по-первых, добрыго давать и частейше, да, потому что у, их, у них больное место, допустим, это зубная система. Угу. То есть мы жалеем их не даем им, допустим, грызть косточки, от чего появляется зубной камень. Вот и вот, допустим, у наших собачек, вот, может даже вот Анечка продемонстрировать, вот прикус Ой. должен быть. Там вот, зуби, а, несмотря зуби. на то, что маленькая челюсть нижняя, прикус должен быть ножницеобразный. Это немаловажно. Это все-таки собака. Пусть это не волк, но зубы ей нужны для того, чтобы кушать. Если у нее будут зубы, значит, она будет правильно перемалывать своими зубами пищу. Вы сказали, что это очень древняя порода очень. собак. А сюда они такие хрупкие. Как же они выживали? Что они кушают в естественной среде? Ну, это понятно, что тут их кормом кормят. А, ну, а, понимаете, как? Это ж в любом случае это искусственно выведенная собака. Вот это. Человеком. Конечно, mm -hmm. это не волк. Все происходят от волка, от шакала, вот где-то вот. І о, уменьшали шакал угу. і отримали от такое чудовище. Да? Не. Необыкновенні собачки, необыкновенні. Навіть наша киця помічниця Це їх не боїться. Вона <зас> да. підказує, там хвостиком махає, підказує, що вже час програми вичерпано і треба завершувати. Тож е, хочеться побажати вам. Е, Побільше насолоди від yeah. ваших домашніх улюбленців. Дуже раді, що ви до нас завітали такою представницькою, такою де делегацією. Yeah, да, різними <да>? окрасами, <х th�> різними типами шерсті. От, Вообще, ще хочу добавить к стандарту: окрас допускается любой. Поэтому на любой вкус. на любой, как говорится, то есть хотите вы домашнюю собаку или хотите вы шоу классу собака, вы можете подобрать. Это самая популярная собака в мире. Я не боюсь этого слова, самая популярная. Уже мы побежаем вам гарную турботы с вашими улюбленцами, гарной, чтобы они вас любили, поважали Один, и захищали. Да, и захищали головне. да, самое главное это защита душевная. Да. Всем доброго ранку.